Добрый день, дорогие друзья. Голос такой у меня, ну, так себе для озвучки этого видео. Ну, немножко кашель, да, затягивается. Но, тем не менее, значит, вы на моем канале, да, «Жизнь без прикрас». С опытом, ну, естественно, все как в первый раз. И в воскресенье я не на даче, уехала я. Значит, видео одно я вам сняла, а сейчас я вышла в город пройтись и к своим работодателям зайти. Ну, воскресенье для кого-то, может быть, не рабочий день, но я работаю постоянно. Ну, покажу ж вам. Это вот БРУ, значит, Белорусско-Российский университет. Ну, бывший машиностроительный, кто из советских времен помнит. Монументальное здание такое. Ну, здесь я обычно выхожу на остановке и иду по своим делам. Такая ключевая остановка у меня. Там виднеется площадь Ленина, Дом Советов. Ну, Дом Советов, я не раз вам говорила, связан с моей судьбой. 5 лет я там в облсполкоме работала, пока училась в институте. И потом еще мы, как частная фирма, арендовали там офис. В те времена еще можно было в государственных заведениях арендовать офисы. Так что там в общей сложности я была, наверное, лет 15 в Доме Советов работала. Ну, что вам сказать, осень, кашель, но гулять надо, ходить надо. На даче я не рискнула остаться больше. Муж там занимается делами, отправил меня домой, причем сам, по своей инициативе. Я утеплилась и иду. В общем-то, к своим работодателям я уже сходила, с документами разобралась. Сейчас я направляюсь в ЦУМ. Ой, девочки, в ЦУМ я направляюсь, потому что мечта о дутиках у меня остается. Посмотрела я на Валдберрисе, мой хороший 41-й, не купишь, понимаете, дутики. Ой, какое монументальное здание. Ой, оно в душе как-то напоминает меня. Так мне нравятся старые здания эти, обожаю их. Ну, ладно, что я вам буду о грустном. Осень вступила в свои права. Еще такая красивая она. Еще не облетели листочки, еще не так сумрачно и мрачно на душе. Так, когда будут торчать одни палки на деревьях, уже будет совсем не то. Ну, это вот такой, какой сквер такой, улица Миронова. То есть знаменит тем, что тут стоматология неплохая расположена. И опять же, БРУ здесь продолжается. Вот это вот здание слева. БРУ, Белорусско-Российский университет. Здесь я обычно хожу, куда я иду. Вот в Приорбанк мимо я иду. Значит, и куда я иду? В ЦУМ. Он там виднеется. Стадион. Ну, что вам рассказывать? Что вам рассказывать, друзья? Осень в каждом городе. В каждом городе вы видите свои пейзажи. Но Могилев, он такой. Тоже в осеннем убранстве весьма даже симпатичный. Ну, не скажу, что очень весело уж. Нет, но мы же умеем сами себе создавать настроение. Вот я иду, снимаю, уже не стесняюсь, понимаете? Это большое достижение для меня. Раньше я при виде встречного человека прятала телефон. Сейчас нет. Звонил муж, он там усиленно работает, пока еще погода позволяет. Значит, он сделает хороший слив из душа, перенесет там слив, значит, из, умывальника, ну, где посуду моем на кухне. А я потом приеду подготовленную, потому что в этот раз я душ не принимала. Для меня это полная катастрофа. На даче не принимать душ. Поэтому я в следующие выходные поеду на дачу, когда все будет сделано. Пока полюбуюсь городом. Знаете, да, и в городе-то я давно была, что и говорить, лежа в больнице. Ну, знаете, так иду, прислушиваюсь себе, где что болит. Ой, не хочется даже думать об этом. Все прекрасно, ничего нигде не болит. Дутики хочу, вот я хочу дутики. Вот не знаю, сейчас в универмаге я куплю дутики или не куплю дутики. Мечта идиота. Знаете, осенью курточку, дутики, штаны спортивные. А как иначе? Вот, например, да? Какие сапоги надеть под спортивные штаны? А черт его знает.
Поэтому прошерстила я Wildberries. Ну, слушайте, какие размеры. Как будто вы таких дам, как я, значит, по стопе 27 нету. Ну что вы такое говорите? Сейчас же век высоких девушек, высоких женщин. Ну, куда ж мы делись? Ну что, тут желательно включить музычку вам такую приятную, осеннюю. Наверное, так я и сделаю. Ну что, прогулялись под музыку? Что ж я буду вам рассказывать? Даже не знаю, что и рассказывать. И про дутики, и про все я вам рассказала. Ну, вы видели там стадион наш центральный, там здание, значит, офисов, банка, Белгазпромбанка. Ну, и здесь я уже поворачиваю к Приорбанку и к ЦУМу. Вот виднеется музей Масленникова, увеличу вам, покажу. Ну, красиво же, почему не показать? Вот, люди смотрят на меня, но я уже, знаете, как заправские блогеры, то есть снимаю. Это вот площадь возле Приорбанка. Банк мой самый любимый банк. Параллельно вам рассказывал, он меня финансировал когда-то, очень даже неплохо, на дачу. Ну, что там виднеется у нас? Там виднеется у нас Первомайская улица. Здание, вот видите, это городской дом культуры, красный кирпич. Ну, так мне нравится это здание, отреставрированное, такое старое, не знаю, 50-х ли годов здание. Ну, не знаю, старое здание, мне кажется, украшает наш город. Ну, вот вскоре мы выйдем, вот видите, там виднеется уже, значит, отремонтированное здание, фасад поменяли, видите, более яркий. Сделали тоже сталинский дом на центральной нашей Первомайской улице. Вот раньше он был просто серенький, а сейчас видите, какой дизайн сделали, фасад. Яркий, очень красиво. Ну, я вам хочу сказать, наш город, ай-яй-яй, как ремонтируют. Я не знаю, когда они все успеют, плиточкой все пешеходные эти дорожки выкладывают. Цветной причем. Ну, столько, такой объем работы, столько незавершенки, когда они все успеют, я не знаю. Ну, красиво будет. Ну, приятно же. Ну, правда же красиво. Так и не скажешь, в Могилеве или в Минске, да, с таким домом. Все, друзья, это я уже резко переключила и сумку ищу. Ну, вот эту сумку, что я держу, она стоит, ну, как вам сказать, сколько же она стоит? 100 долларов, так она конкретно стоит, даже 100 евро. Ну, не очень-то она мне понравилась, я не взяла ее. А это дутики я меряю. Все-таки нашла я 41-й стабильный дутики в универмаге. Нашла. Очень качественно, уютные. Там такой мех замечательный. Ой, ну не знаю, прелесть просто. По цене, ну как им сказать, 160 белорусских рублей. 50 долларов, можно сказать. Нормально.
Мне эти дутики понравились. Тем более я планирую, значит, одевать. У меня такая очень молочного такого красивого цвета, светленького пуховичок зимний. Ну, дутики будут оранжевые. Шапку куплю приблизительно такого цвета. Так. Ну, у меня есть спортивный костюм такого сиреневатого. Знаете, такие тепленькие спортивные костюмчики. У меня есть такой костюмчик. Ну, я уже сформировала образ, фантазия уже у меня есть. Болтается там застежечка. Но я вижу, что будет весьма неплохо мне зимой. Значит, дутики. Видите, на не увеличивают мой 41-й. Беру, друзья. У меня, знаете, черепаха еще есть. Ой, еду домой. Это я и маршрутки уже еду домой. Но почему не поснимать? Волконисского, да? Хорошо смотрится из маршрутки. Я люблю это место снимать. Вал, видите, вал, он реально вал Канисского. Назвали хорошо. Канисский это святой. Георгий Канисский. Ну и что вам сказать? Сейчас будет женщина, бегущая с Лавсана, просторечие называют. Смешно? Смешно, да, с Лавсана. Это родина-мать на самом-то деле. У нас юмор наш местный такой, в Могилеве. Женщина, бегущая с Лавсана. Юмор, ну не знаю, смешно вам, не смешно. Было когда-то нам всем очень смешно. Поворачиваем сейчас мы за Днепровье. Заднепровье мой район. Мой район начинается. Лев венчает мост. Ну вот Днепр переезжаем мы, и я живу в Заднепровье. Я не знаю, очень люблю я свое Заднепровье. Раньше я жила в центре города, и в школу ходила, а сейчас я живу в Заднепровье. Мне очень даже нравится. Ну, это место такое зелененькое. Здесь вот просто поле возле реки, засаженное деревьями. Просторы, дали, могилевские дали. Вот как бы я вам проще сказала, так? Дома я, друзья, вот пейзаж моего, значит, придомового пространства, так скажем. Ну, здесь я живу, мой дом. Мой дом родной. Сколько раз я вам уже показывала это. Вот мой дом, видите, с розовыми колоннами. А это наш торговый центр Пола. Тут и фикс прайс, тут и секонд, тут и Еврооп, тут и аптека. Короче, все для жизни в одном торговом центре. Ну, район мой хороший, мне он очень даже нравится. И добираться с него очень просто, легко. Значит, и короткий путь есть через юбилейный микрорайон, через Днепр. Длинный путь тоже через Днепр, но объезд, так скажем, по всему городу. На какую маршрутку сядешь? Нагулялась, я вам хочу сказать, очень устала. Ну и покупки я сделала неплохие, честно. Как-нибудь примерочку сделаю, покажу. Сейчас я уставшая. Сейчас я только бы дойти до дивана. Только бы дойти до дивана. Вот я вам тут улыбаюсь. Сама мечтаю сейчас прийти и улечься на диван. Ой, не знаю даже, что я буду есть. Мне даже лень готовить. Опять ленюсь готовить. Муж на даче. Муж на даче. Ну, у него там полно еды, мяса. А у меня супчик есть, да, с курицей. Во, точно, я же готовила, разогрею. Вот мой двор. Видите, весь он багрянцы. Такие тона оранжевые, прекрасные. А двор мой мне тоже очень нравится. Какой-то, не знаю, вот ворон или галка, я всегда путаюсь, но огромная птичка привлекла мое внимание. Все, друзья, осень. Все, багрянцы, все.